В общем, ситуация такая. Сегодня затопил печку сегодня я. И этот уголь все положил, заправил печку. И сижу здесь, что-то смотрю, да, вот здесь раскладываю дровишки, тут эти заготовки. Сижу, короче, печка как чихнет, прям аж вот эти все пламя, вот это аж на меня как аж черный дым, вот так, аж вот эти мелкие части аж вот так пшикнули прям, вот это аж сажа вот это подлетела аж. Это вот, когда вот на улице, ой, с улицы я принес камешки вот эти углевые, они холодные, прохладные. И вот, когда вот это, получается, я ее разжег уже, и уже, получается, она, такая реакция произошла, элементарная. Как с холодного, с горячим. Перепад, короче. Так что будьте бдительны, вот особенно глаза берегите, чтобы оно летает конкретно вот эти вот. Вот так вот подлетело, короче. Вся комната такая серая, сразу в глазах помутнело. Короче, она сначала вот так накалилась, дымок, как бы вот так, дым, короче, и разрядка, пудых. Вот так вот. Чихнула, короче, она. Так что печка она у нас, походу, чуть-чуть чихает. Мы ее немножко затопили.